Сегодня тихий пасмурный день. Очень похоже, что пришла зима. Суббота, а мы с сестрицей опять жжем сучья. Вот такой у нас красивый компактный костерок. И в нем хорошо горят даже дубовые сучья. Сырые. Вот они так интересно парят с шипением. Вот можно посмотреть. Да, на огонь можно смотреть очень долго. Да, Галь? Да. Ну, красота. В этот раз костерок у нас компактный, плотный. Потому что за костром ухаживали, все сучья рубили, прежде чем их класть в костер. Галь. Ну вот так, ребята. Вот посмотрите на огонь. Одно из самых приятных занятий в жизни. Здорово. Как интересно. Пар выходит из торца сырой ветки. Конечно. Да? Конечно. Ой, какое пламя красивое. Большое, красивое. Ой, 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 ой. Ну вот у нас костерок так классно разгорелся. Здорово.